И всем привет, с вами я, саня 24 и сегодня мы будем играть в пыльную поездку в Roblox. Помните, я вчера снимал видео, первая серия, а это... Что, я сюда зашел, там вообще что-то другое. И вы видите, у меня сколько крышек, очень много. Ну так, не загрузились, так рацию берем с собой точно, но это почему, а что тут бензобаки лежать, ладно, шучу, я за кадром уже все залив, только колеса не поставил, блин, так, я уже знаю, что тут делать. Ну, якщо що ви будете тікети оці золоті збирати, вам не буде прибрав. Ну, ще одна не буде прибавлятися. Странна і фішка. Собрали машину. Даже докажу. Ой. Даже докажу реально. Оп. Кстати, в моем в автобусе там радиатор есть. Можно его взять? Не, не возьму. Лень. Все, на носки надився. Поехали. Ребята, что мне тут карта нравится, она потом исчезнет. Чего она мне нравится? Странный пол. Мама! Так. Так, едем дальше. Там что-то машина. Идем, едем, соседние. Ладно, не буду. Но кто знает эту песню, ставьте лайк. Ну еще и разом подпишитесь, я ж для вас две серии я сейчас снимаю. Это вторая серия. Бля. Так, окей. Ну хорошо трогаете так. Сразу трогаете машина кстати, руль похож на тарелку. Вам так не кажется? Ёбаю. Ладно, не буду мать делать аниматный номик. Ух ты, ё мою. Так, все, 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 взяв. Есть. А ты чё тут ходишь? Думал, тебя не заметить. Так. Вот сюда ставим пистолет. Это что? Показалась корона. Подождите. А как мне туда залезти? А, я знаю. Кто знает, окей. Вы помните в первой серии, что я снимал? Вот так вот. Мы едем, едем, едем. Да, бачите. Ну, кто не дейвайся, лучше подивитесь. Он у меня есть на канале. первая серия. Так, все. Да, Та, -мо! Наконец-то. Не волнуйся, я поставил наручник. Опа, бензин сразу, да? Да, бензин. Кстати, если вот электрошокер взять, может урон взять. Не, мы их поели. Чешу. Меч. Ладно, я его не буду брать. Ммм, сейчас Так. Поехали. Я залив 7 литра Капец. Назад сдаем. И едем. Все, поехали. У нас путь начинается 300 метров. 2400. Я не буду комментировать, что я буду, типа... А если... Подождите. Ребята, извините, что я так Я просто хотел на ходу взять пистолет. Капец. Счетчик задания выполнено. Так, ось тут еще бензин не оставил. Так, поехал. Зачем я произошел? Да блин, ребята, я и не мих ты! Вы понимаете? Так, уже 9000 метров. Чи миллионов, я даже не знаю. Привет, зомби, пока теперь. Сколько у нас топлива вообще потратилось? Даже уже посередине надо вот так сделать. Ось так вот. Ой, Это что такое? Давайте, с хорешкой загоревшая постройка. Тихо. <глев> Вы чулы? А-а-а! -то шучу. <связывается> я, типа... Страшно было. Неприкольчик. Я хочу его изрубить. Понравилось вам приколы? Може, лучше не знімати чикенган і не Роблокс. Просто знімати відео приколами. Да, хороша ідея. Ребята, я к вам идея. Ладно, шучу, ребята. Я подумала, я не буду никого чикенган і Роблокс не знімати? Угу. Я буду всегда це знімати. Може, якісь інші ігри буду знімати. Даже не знаю. Ребята, вас всегда так нервирует. Як ты просто врезался в это долбанное дерево. Вам кое то такое в голову еще тупо. Давай газуй, газуй, газуй. Все. <звук> Если я цей пистолет возьму, я выйду из машины. Мне так и не надо. На 20 тисяч метрів лучше не останавливаться. Ну, ви самі подивитесь, Що там. Вы самі. Ну тільки пістолет всіх добрите. Или в якомусь здані дробовик или автомат найшли. Я уже находив дробовика і автомати Так, Ммм Лідем, їдем. Ось оцей город. 20 тисяч метрів. Як я говорив. Лучше не встановлюватися. Ну, я поїду далі, мені пофіг. Пока. Це не обращайте потім внимання, ви самі подивитесь. Ну, це мені пофіг. Так, едем. Это бесконечное путешествие. Так, выключу объясню лучше. Авторские права буду держать. вы поняли. Короче, машину потерял. Весь так то вот все произошло. Ой. Хорош. <как> Поехали. Пеу. Хороший бросок. Вот на с вами Уса 4К. Это была вторая часть. Всем пока-пока.